Итак, приветствую. Сегодня будет тема интересна радиолюбителям. Данную схему можно использовать вместо сигнализации в доме. Схема состоит сигнализации из двух транзисторов PNP, NPN, два конденсатора, электролит и пленка и три резистора. Ну, естественно, динамик, громкоговоритель, ватта на 3, 5, 8 Ом, на 4 тоже пойдет. И без фиксации кнопочка. Ну и начнем сборку. Сборка начинается с кнопки. Красный пустим, как всегда, на питание на плюс. Припаяли к кнопке сопротивление на 22 килоома. К этому сопротивлению припаиваем конденсатор на 22 микрофарада и сопротивление на 39 килоом. То есть берем резистор и плюс выхода конденсатора. Это вместе спаиваем. Теперь эту спайку нашу спаиваем вместе с резистором на 22 килоома. Должно получиться что-то типа вот такого. Далее, вторая сторона конденсатора, то есть минусовой вывод, паяется к 47 килоомному сопротивлению. Делаю навесной монтаж, чтобы вам было понятней, ну и мне удобней и быстрее. Итак, у нас вот такой вид. Далее паяем 47 килоом и 39 килоом вместе. То есть вот эти два вывода сопротивлений нужно спаять вместе. Далее берем меньший транзистор. Это КТ-315 с буквой любой. Припаиваем к вот этим сопротивлениям. Крайний правый. Это у нас база. Берем большой транзистор и к среднему выводу маленького транзистора, это у нас коллектор будет, паяем базу, крайний правый большого транзистора. Таким образом, чтобы было удобно потом в будущем припаять наверх. Теперь берем вот этот конденсатор на 470 нан. Напряжение любое. Ну и габаритное сильно тоже не надо. Габаритное это выше, на высокое напряжение в смысле. Паяем на базу маленького транзистора. То есть вот сюда. На базу и на коллектор большого. Дальше эмиттер маленького транзистора на минус у нас пойдет. И эмиттер большого транзистора идет на плюс. Но плюс к большому транзистору непосредственно перед кнопкой, то есть на саму батарейку. Батарейку, кстати, буду брать крону 9-вольтовую, питание 9 вольт схемы. Вот и схема спаянная. Еще нужно минус кинуть на минус конденсатора. Перемычку брошу. Вот так. Теперь паяем к коллектору большого транзистора один вывод с динамика. И второй вывод на минус. Все, спаяли, проверили. Можно подключать. И включаем. При нажатии нарастающий идет сигнал.
Это от того, что вот этот конденсатор набирает напряжение. Когда кнопку отпускаешь, конденсатор разряжается и, соответственно, меняется звук. Для понижения или повышения частоты меняем 470 нан, вот этот конденсатор, на более больший 680 нан. И для того, чтобы усилить возрастание, то есть увеличить время возрастания сигнала при нажатии, меняем вот этот конденсатор электролитический. Здесь стоит сейчас 47 микрофарад, поставим на 100, будет медленнее. И вот такой простой сигнализатор или сигнал на двери. Напряжение на кроне не 9 вольт, крона севшая. 8,5 вольт. При использовании одной пальчиковой вот этой батарейки 18650 сигнал намного громче. Ну а для визуального эффекта можно использовать светодиод. Только не обычный светодиод, а светодиод с игрушки, который перемигивает двумя цветами, красный и синий. Например, подключаем светодиодик к минусу. Один вывод, второй к плюсу после 22 килоом резистора. И получается у нас вот такой сигнал интересный, даже с индикацией. Для большего свечения нужно подобрать вот этот резистор, поставить вместо 22 килоом 5 килоом, например. Или даже 1 килоом можно поставить. Тогда будет ярче светить. Подключение светодиода можно посмотреть в интернете. Но если так на пальцах объяснять, светодиода имеются катод-анод, минус-плюс. То есть эти же контакты. Анод-катод. Плюсовой и минусовой. И они отличаются друг от друга. Один больше, второй меньше. Где больше это минус. Схема проста. Дефицита тут никакого нет. Все доступно. Старых элементов. Схему я приложу к видео. И ссылочку дам в описании. От батарейки работает отлично. И от этой 3,7 вольт. Сейчас измерю ток потребления. И на этом закончим. Так, на холостом ходу 0. Что-то я не понял. Почти 2 миллиампера. Вот так, понятно? Почти вечная батарейка будет. И звук громкий. Кто не гоняется за сиренами там двухтональными или музыкальными, можно вполне себе обойтись и вот этой сиреной. Можно использовать вместо звонка домашнего, дверного. Ну а я буду заканчивать с видео. Если схема вам понравилась, ставим лайк, подписываемся на канал. Всем пока.